Жизнь Ольги Шафран ⁇ это необычная судьба обычной женщины, которую Бог захотел нам показать. Когда люди попадают на страницы известных журналов, известных газет, попадают в телешоу, естественно, человек чувствует себя очень ну, по-особенному, по-другому чувствует. Он чувствует, что он выделился, его заметили в обществе. Я уже несколько лет назад, наверное, или год назад, видел ваше интервью. Вот в известных русских телешоу, газетах, журналах вообще, как вы себя чувствуете? Вот если вы с кем-то разговариваете, вдруг вас узнают? Такое случалось? Нет, что вас узнавали в городе там? Да, конечно. Случалось? Случается, да? случается. Да. В Мариуполе, особенно в мае, в мае, июне целый месяц по выходным дням показывали последнюю передачу «Невероятные истории. И почти каждый день мы встречали людей, которые говорили, а мы вас видели, мы вас знаем. Ну вот первая реакция людей, что-то расспрашивали, сомневались в достоверности этой информации или как люди реагировали? Ну да, некоторые спрашивали, да, это все правда, что о вас показывали. Да, конечно, мы говорим правда. Думали ли вы, что Бог по особенному как-то рассматривал вашу жизнь и ваше... Вашу юность, и потом впоследствии ваше замужество. Что-то внутри вы предчувствовали, что ваша судьба будет очень необычайной или такого чувства не было? Не знаю. Я не думала, что что-то будет необычное в моей жизни. Но я в сердце своем я посвятила себя Богу в раннем детстве, можно сказать. Что это значит? Вы посвятили себя? Еще в школьной, может быть, в первом классе я училась. Я вообще очень, я очень любила свою учительницу, я мечтала быть учительницей. Я как сидела в классе, я просто ну вот, поглощала вот ее, вот, настолько мне представляла себя на ее месте. Но уже тогда я знала, что я не буду учительницей, потому что мои родители верующие, и они рассказывали мне, что верующим не разрешают работать на таких работах. Мою маму дважды просто уволили с работы за то, что она верующая, и родители постоянно ущемляли где-то на работе. Поэтому я для себя сразу избрала путь: я я не буду, хотя я хочу, но я люблю Бога, и я. Буду то есть выбор то, был что, сделан. Да, я выбор, сделала выбор еще в детстве для себя. Uh -huh, uh -huh. Ну хорошо, если откровенный вопрос, вы позволяете, во сколько лет вы вышли замуж? 35 лет. В 35, 35 лет вообще это считается поздно или рано М -м, или наверное нормально? Наверное, поздно. Наверное, поздно, да. Наверное, поздно. Ну, и Бога свое время для кого Естественно, несомненно, да. Но вот вы же видели, вы наблюдали. Ваши знакомые, подруги выходили замуж, вы, естественно, присутствовали на их свадьбах. Вот, вы что-то Богу говорили, вы огорчались внутренне. Знаете, время шло, конечно, я видела, мои подруги выходили замуж, конечно, и мне хотелось иметь свою семью, я очень любила детей в церкви, я, ну, меня назвали мамой всех детей, я нянчила всех детей, я очень любила детей, я мечтала, что у меня будет муж-служитель и будет ну, минимум 10 детей. Наступил день в вашей жизни, когда вам позвонила подруга, это уже я, из коротких текстов, которые вы сейчас сказали у нас в офисе, да? И сказала, что некий там Сергей, который находится в заключении, написал письмо и просит познакомиться, ищет познакомиться с поэтом. Но это было не совсем так, не по телефону, просто письмо я получила получила письмо, открыла, и там записочка от моей подруги, она пишет, Оля, это по твоей части, разбирайся с ним, я, ты же знаешь, я стихи не пишу, в общем. И там письмо незнакомого человека, который э, таким красивым почерком, с такими выкрутасами, завихлюшками, там описывает, немножко о себе, что он покаялся в тюрьме, пишет, что он начал писать стихи, и он хочет с кем-то посоветоваться, и там, ну, может быть, куплетика три его стихов, так, пробы какие-то. Ну, написала свое мнение о его стихах. Что-то в них я видела хорошее, что-то. Ну, я видела, что нужно еще ему подучиться. И поэтому я сказала, если ты хочешь, я тебе вышлю литературу по стихосложению. И ты, это uh -huh. тебе поможет. Вот. Ну и так завязалось наше знакомство, наша дружба. Все так быстро получилось. Он попросил мою фотографию, потом он прислал мне свою фотографию. Но ну, я скажу честно: эта фотография была столетней давности, и за километр, там где-то он стоял. В общем, он там совершенно не такой, как он в настоящей жизни. Может, это вообще не он. Нет, это был он. Это был он, только. Ну да. Ну, в то время он был другим. Но если исходить из того, что вы уже посылали друг другу фотографии, вероятно, уже разговор был более откровенным. К чему-то он клонил, свой разговор нет? Первое нет, время нет, мы просто знакомство. просто знакомились. Я, я видела, я просто чувствовала в его письмах, что его заинтересовали мои письма и вообще моя личность. Вот, но. Как-то... Ну, я не думала, что из этого mm -hmm. что-то получится серьезное. Не думала. Mm -hmm. вот. Но когда через три месяца он мне сделал предложение в письме, то я, можно сказать, не испугалась. Человек из зоны отсидел много лет, и срок у него последний 10 лет, и он мне делает предложение я помню я как раз была одна дома я куда-то шла я так размышляла и молилась и я говорю Господи если это делаешь ты если ты хочешь если ты это хочешь то пусть будет так если, если это ты хочешь Потом он пригласил меня на свидание и я поехала с моей подругой они повезли меня в общем подруга с мужем на машине меня завели я увидела стеклянные кабинки, и издалека через стекло три, троих мужчин. Я посмотрела, и ни одного своего там не увидела. Кого я представляла, его там не было. И я подумала, а, ну, наверное, его приведут. И когда меня завели в кабинку, замкнули сзади меня дверь и говорят, разговаривайте, два часа у вас времени. Я стою, передо мной какой-то незнакомый человек, совершенно не тот, которого я себе представляла, совершенно не тот. И, ну, это, знаете, первое впечатление, бритый, это полосатая фуфаечка, такой весь вот какой-то замкнутый, сжатый, он волнуется, я волнуюсь. Мы сидим, я спички ломаю, там кто-то не доломал, Перед вами ломал. Передо мной, да, кто-то ломал. Он телефонную трубку гнет. Там можно по телефону разговаривать, но мы так разговаривали. Я говорю, что ты трубку ломаешь? Он говорит, да что ты спички ломаешь? Вот так мы разговаривали. Но мое первое впечатление было, и мое чувство, нет никогда. Вот я так, нет, я за него замуж не выйду. Первое свидание было также первым посещением тюрьмы. До этого момента Ольга, с детства воспитываемая в христианской морали, никогда не имела ничего общего с людьми с мест лишения свободы. А теперь она стояла перед выбором ⁇ сказать да, которое изменит весь ее последующий путь ⁇ или отказать. Жизнь не лишена сюрпризов. Желание поступить правильно, в соответствии с волей Всевышнего не позволила ей ответить отказом сразу же. Шло время. Для принятия решения понадобилось долгих три года. Три года внутренних мучений, борьбы и слез еще более тесно скрепили отношения между Сергеем и Ольгой. И уже как-то непривычно было думать о каждом в отдельности. Тем более, что родители дали согласие на этот брак. А для Оли мнение семьи было чрезвычайно важным. Ну вот вы сели писать письмо <как> Сергею с определенным «да». Да. Он просто был момент, когда он сказал, наверное, ты ничего не хочешь, это, наверное, ты просто ищешь какие-то отговорки. И я тогда ему написала, не волнуйся, я уже, в общем-то, готова к этому ответу. Я только хочу подтверждение вот на нашу молитву последнюю. Я поехала домой, и в первый же вечер я поняла, что Бог это сделал, и для меня как бы все вопросы отпали. Я сразу пошла к пастору, сказала, что я выхожу замуж, он согласился, мои родители согласились. И я приехала на свидание к Сергею, привезла ему уже оформленное заявление в ЗАГСе, оформлено три месяца назад. И он его тут же отдал, нам через три недели назначили свадьбу. Мне казалось, ой, как это быстро, мы так долго ждали, и вдруг так быстро. То есть вы женились в тюрьме? Да, конечно. Или его отпустили? Нет, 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 их не отпускают. У нас там была свадьба, мы расписывались в ЗАГСе, все невесты, там было шесть невест в один день. Там так делают, они собирают всех Желающие, одно время. Да, в брак. Да. И потом э, мы приехали туда в зону э, с инспектором из ЗАГСа. Э, у меня со мной было два пастора его и мой был мой отец, были братья, были мои друзья. В общем, 14-12 человек пустили в зону. Чудом тоже это все было, потому что никогда этого не было. До нас. Ну, ну, то есть, свадьба была самым настоящим образом. Да, то есть было вы одевали фату. Да, я одевала фату, белое платье. Правда, его не, ему не разрешили там все одеть, Цветочек был у него на пиджаке. Внешние атрибуты для новобрачных были не столь важны, ибо свершилось событие, к которому они шли более трех. Возможно, Ольга, начавшая вопрошать Бога о достойном муже с 14 лет, не раз представляла себе этот день. Но бракосочетание в тюрьме – воистину неисповедимые пути Господни. Свадьба была необычной для здешних мест. Оживилась тюремная публика, так как настоящие невесты в белой фате здесь не видели никогда. Небольшой фуршет, песни – поздравления родных и друзей радовали молодоженов, которые старались не замечать грубых решеток на их празднике жизни. Ведь главное, нигде происходит событие, а само событие. А для людей, знающих Бога, это и вовсе очевидно. Браки заключаются на небесах. После свадьбы по закону я имею э, трое суток. Мы можем быть вместе в комнате свиданий. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот, <laughs> это был mm -hmm. наш ханимун. Мои друзья мне приготовили свадебный пир. Делали прям свадьбу, приправление. У меня такое было. чувство. Ну, было да, у меня такое чувство, что когда вернулись домой, после всего <свят> этого напряжения, вы, наверное, расплакались. Ой, не помню я уже, <laughs> что. <laughs> ну, помню, все равно как-то как тяжело, было. ну, очень тяжело внутренне. Все, мне вообще казалось, что все это сон. Казалось, что все это происходит не наяву. Mm -hmm. Даже там, вот когда я получила э, свое свидетельство о браке, держала в руках, и со мной рядом стоял Сергей, я думала, может, мне меня все это снится? Я так ущипнула себя. Ольга, ну хорошо, забегая сегодня вперед, это а -а -а. был 90-й год, да? Сегодня 2006. 94-й. 94-й год, да. Это вы познакомились в 90-м, да, да? да? Через переписку. Да. 94-й, 2006-й, то есть 12 лет прошло. Вот так, откровенно, перед камером, передо мной. Божья ли это воля? <къем> да, Божья воля. Божья воля, хотя... Э, я не скажу, что ну все мне нравится в нашем браке, что все так хорошо и все так легко. Нет, не так. Есть трудности, есть в тру трудности в жизни предостаточно. Да. Но я знаю, что это воля Божья. По всей нет. вероятности вам не удалось забеременеть, у вас детей нет. Нет. Родных детей у вас нет. А хотелось? Очень, <с <estãoaf1> <с <серкзangan> <серкзangan> очень хотелось. Но у Бога свои планы. Если бы у нас были свои дети, у нас бы по-другому, конечно, сложилось Наша жизнь и жизнь. служение, да. Да. Угу. Но ну, и все-таки ваши молитвы о детях вполне вероятно привели к тому основному событию, о чем пишут сегодня газеты, о чем говорят на радио, по телевидению, да? Что так. случилось? Однажды мы пришли в церковь в Мариуполе, первый раз в церковь, в которую мы никогда не были в этой церкви. Мы пришли просто посмотреть. Это новая церковь была, и мы пришли посмотреть. Мы сидели на служении, и одна сестра вышла на сцену и рассказала такую историю, которая просто ну, перевернула нашу внутренность, всю нашу жизнь. Она сказала, что на днях женщина родила ребенка и выбросила его в туалет ребенок живой, а мама через три часа умерла. И ну, когда мы услышали об этом, она сказала, я чувствую, что Бог не напрасно дал жизнь этому ребенку, давайте мы о ней помолимся. И все стали молиться. И во время молитвы, я не знаю, у меня такой огонь внутри меня горел. Я не могла дождаться, когда закончат молиться. Я, ну, уже как-то мое сердце вот открылось для этого ребенка. Я только закончили молиться, я сказала Сергею: "Давай возьмем себе эту девочку". Он говорит: "Давай". И так потом, прямо говорит? Да, сразу. И потом мы уже ждали конца служения, и мы просто бежали, мы бежали. Мне казалось, что мы не успеем, что там будет очередь. Мы бежали, чтобы успеть. Мы подошли к этой женщине и сказали, где, где эта девочка? Мы хотим, мы хотим найти ее. Ну, она сказала, она в больнице, а что вы хотите? Мы говорим, мы хотим взять ее себе. Она сказала, а я молюсь, чтобы Бог дал им ей верующих родителей. Через несколько дней мы получили от нее открыточку, где было написано, в какой она больнице, и мы стали ее разыскивать. Нам пришлось найти этот двор, где это происходило. Мы даже видели ее братика. Он в это время пришел со школы. Ему было 12 лет, но через год он погиб, он попал под поезд. Его нет. Зачем нужно было ехать в то село и смотреть все эти места, и этот туалет, и вообще что там произошло? Это все было в нашем городе, в Мариуполе, где мы жили. Мы но мы, когда поехали, мы просто разыскивали ее, узнавали, где она находится. А потом, через некоторое время, мы вернулись туда, к ее бабушке. Когда уже Ане было полтора года, мы хотели еще, когда уже братик был, мы хотели познакомиться, чтобы она узнала своего братика, свою бабушку. Мы хотели познакомиться с родственниками, хотя многие люди нам это не советовали делать. Но мы опоздали познакомиться с братиком, мы приехали, когда бабушка там была, и первый раз мы вошли в этот дом, и потом видели этот туалет, и бабушка нам рассказывала эту историю, что произошло. Ну, ее дочь была просто, ну, женщиной такой, <laughs> трудно сказать. Мольной, да. Она вообще была преступницей, она убила женщину по пьянке, Зарезала просто многодетную женщину. И она должна была сидеть много лет в тюрьме. Но вместо 12 лет она отсидела 7 месяцев, и она вышла ну там, конечно, деньги сыграли роль. Она вышла, и потом все равно она побаивалась, что ее могут посадить в любой момент снова. И ребенок этот ей нужен был, может быть, просто для того, чтобы ну, как-то иметь какие-то льготы. Беременная женщина, или с маленьким ребенком, она имеет льготы под амнистию попасть в первую очередь. Услышали такую потрясающую историю: Она родила ребенка дома в помойное ведро и вынесла его в туалет выбросила во дворе. Всю ночь эта девочка проплавала в туалете. Что вы имеете в виду всю ночь? В 11 часов вечера она родила. Выбросила в туалет, лили воду туда ведрами, чтобы ребенок утонул. Но Бог чудом сохранил ее жизнь. Мать умерла в 2 часа ночи, а утром вызвали милицию. Я не знаю, почему они не сделали это раньше. И когда приехала милиция, когда осмотрели труп, и они поняли, что смерть наступила после родов, они стали искать ребенка и по кровавой дорожке пришли в туалет. И вот лицо вот так только было ее видно на поверхности. Бог так сохранил ее, что вот ребенок был жив. Да, ребенок был жив. Но они пытались достать ее там тяпкой или чем-то. И вот там э, как Бог сделал так, что оказался там сосед, пришел посмотреть, что там происходит. И он толкнул этих милиционеров, сказал, что вы делаете? Она же живая. И он сорвал там полы. И достал, достал ее оттуда. И соседи несли в скорую помощь, в машину скорой помощи несли ребенка. Потому что ни врачи, ни милиционеры не, не хотели, хотели брать в руки, да. Соседа дома отмывали, ее в больнице отмывали. Вот. И чудом конечно, все чудом Бог сделал просто, просто чудо. Как бы мир ни старался приучить нас к черствой рациональности, но чудеса все же бывают. И спасение новорожденной Анечки – это как раз тот случай. Нам сложно понять ход мысли женщины, которая хотела похоронить своего ребенка в туалете. Кто мог защитить этого младенца, когда собственная мама от него отказалась? 12 часов к ряду она кричала, звала на помощь, Пока не охрипла. Анечка пришла на эту землю, но ее никто не ждал. Досадно, стыдно, больно. Интересно, что испытывает младенец, который только пришел в этот мир, а ему приготовили смерть, да еще такую ужасную. Бог называет себя Отцом сирот. И то, что она не умерла той ночью в полном одиночестве, было явным доказательством того, что он не бросает, словно ветер. Отрадно осознавать, если не хватает любящих рук, которые хотят принять маленьких жителей земли, некто все же ждет их здесь. Но вы дали ей имя уже сами? Нет, ей имя дали в больнице, потому что она в больнице находилась до 7 месяцев, а через месяц ее зарегистрировали в больнице, назвали ее Аней, и мы не захотели менять имя, нам она вполне нравилась. Просто потом впоследствии мы поменяли ее фамилию и отчество. Чудом оформили все, это просто было чудо, потому что другие люди оформляют 2-3 месяца, мы за 10 дней оформили. Сначала опекунство, потом через два года мы сделали уже удочерение. Mm -hmm. Тоже чудом. Тоже просто Бог располагал сердца людей. Все шли на уступки нам. И, Вы называете так, ее дочерью, она вас называет конечно, мамой. Конечно, Аня конечно. Аня знает об этом все. Да, конечно, Аня знает. А зачем надо было ей это знать? Мы никогда не собирались скрывать от нее правду. Мы никогда не собирались никого обманывать. И мы вообще просто были убеждены в том, что это лучше для ребенка, когда ребенок знает с малых лет свою историю, а не тогда, когда он узнает уже будучи взрослым, и для него будет шок. Когда ребенок постепенно узнает, его сознание растет постепенно, и он понимает больше, это легче, чем узнать. Просто знаем много отрицательных историй, когда взрослые люди узнавали о своем своих родителях, что они не родные, и они очень тяжело это переносили. Мы не хотели этого. Mm -hmm. Однажды, когда ей было два года, я ее укачивала спать и просто мы разговаривали. Я не помню, что она спросила, я ей рассказала, что мы тебя взяли в больнице, тебя была другая мама, она умерла. <как> и что интересно, она, она ура, меня взяли, она так была довольна этим. Просто, я не знаю, два года ребенку, я не знаю, что она понимала, но она так была счастлива от того, что ее взяли, что у нее есть новые родители. Мы разыскали всех родственников, потом впоследствии мы забрали бабушку к себе. Больше года у нас жила бабушка Анина. Ну, с ней произошел трагический случай, она сгорела в нашем доме. Мы ей построили временку. она там жила. И там произошел пожар, и она сгорела. Вам вообще не приходили мысли, что это некое проклятие родовое? Посмотрите, как да, умирала приходили. дочь, бабушка, приходили. брат Анин. Не только. У бабушки убили сына в 21 год. Потом умерла дочь в 32 года, когда вот родила Аню. Потом в 13 лет сын, внук, попал под поезд, и сама бабушка сгорела. Да, нам, мы просто удивлялись и удивляемся милости Божией. Мы понимаем, что для какой-то цели своей Бог избрал, вот этого ребенка избрал, из всего этого семейства избрал для своей славы. И таким чудом ее спас. И не раз. В больнице она трижды умирала. Нам врач сказал, заведующий, когда мы ее забирали, она, о, это же Анечка, которая три раза у нас тут умирала. Три клинических смерти было. Не знаем, как это было, но я знаю, что у него было. То есть очень вы тяжело. твердо уверены, что это для славы Божьей этот ребенок выжил? Да, конечно. И вы... Бог употребил вас в этом отношении, да. да. Последний, наверное, вопрос. Что вам больше всего нравится вот в общении со своей дочерью? Такие сокровенные, личные между мамой и дочерью моменты. Мне нравится то, что она знаете, вот она если даже и там что-то капризничает, как, как все дети, она очень быстро отходит и сразу просит прощения. Мамочка, прости, мамочка, прости. Она как бы я не успеваю еще ее наказать, как она уже просит прощения. Мамочка, мамочка. И она понимает все и она нас любит и она благодарит Бога за то, что у нее есть родители. И недавно она меня просто очень-очень приятно удивила. Дома, летом. Она качалась на качели. И, может быть, полчаса она просто пела, молилась, ну, прославляла Бога. Вот своими словами говорила все, что так громко кричала, что все соседи слушали. И она так славила Бога за то, что у нее есть родители. И я так молилась за тех, у кого нет родителей, потому что в церкви, в которой мы там много очень детей сирот и много проблем, и она это все видит, и она так прославляла Бога. И просто я видела, что это искренне из ее сердца выходит. Это меня очень обрадовало. Так написано в Библии, что Бог, чтобы сделать безмолвным врага и мстителя, устроил себе хвалу из уст младенцев и грудных детей. Да. Спасибо, Ольга, большое вам за эту встречу, за ваше свидетельство. Пусть Слава в очередной Богу. раз Бог прославится. Спасибо.